любимая Настенька, уважаемая Людмила Степановна, мои дорогие родители, сестра и все, кто сегодня собрался. Для нас сегодня очень важный день, потому что мы создали сегодня свою семью. И большое вам спасибо, что вы нас поддержали и вместе с нами сегодня. Скомкано. Я целый день хотел к тебе, пытался пробраться. Вот. Хотел тебя увидеть немножко. Я понял, что с тебя не смогу больше ни одного дня. Ты наполняешь мою жизнь смыслом, что только с тобой мне хорошо. Только с тобой я могу делить свои минуты счастья, радости. Хочу, чтобы ты всегда была рядом со мной. Я обещаю очаг нашей семьи нести. Всегда с тобой его самые неприятные минуты и самые счастливые для тебя. Мы это все вместе переживем. У нас все получится. В моей жизни, моя жизнь стала сказкой. Ты исполняешь все мои желания. Мы с тобой идеально дополняем друг друга. У нас с тобой все получается, Андрюшка. Спасибо тебе за то, что жизнь с тобой — это жизнь спокойная. И в то же время жизнь полна путешествий. Спасибо за то, что она очень яркая. И я не представляю себя ни с кем другим рядом сейчас на этом месте и вообще по жизни, как именно с тобой. Я тебя люблю больше всех. Плакать.